Как говорится, чая должно быть много. Так, ну мы проводим церемонию максимальную, если что. Что надо от вас? Пить чай и наблюдать, как изменяется состояние после чая, после каждой пиалочки, и как меняется чай. Все. Хорошо, будет принято. Блин, а можно фотку попробовать сделать? Какую? Заварки? Надень капюшон.
здесь даже лучше. А слышал, что скоро вот Шуваловский построят продление? Долго ли мы пройдем? Там 15 мая слет 239. Видишь, Шанты? Да не, у меня... Это войдет в подборку фейлов 2021. Надеюсь, не. О, вот это наву надо. И нет, сфоткай еще вот. Да, это за очень жесткая фотка, да. Вот у меня даже полная дичь. Скинь мне, Сань. Это пол. Чисто чилю. Обычное дело. Иду на кота. Так, обратно сальто назад и приземляешь. Ну мы 10 км должны сделать. Или сколько? Ну 8. Сейчас я чекну свою загрузу. Со святыми садей. Саня, я тебе базарю. Упускаешь вообще момент. Надо кричать: люди, люди.